Добрый день, дорогие друзья! Наш влог сегодня начинается с небольшой прогулочки. Я вышла на улицу прогуляться. У нас вчера была очень плохая погода, сильнейший ветер, минус 9 градусов и сильный-сильный ветер. И по ощущениям было как будто бы минус 20. Поэтому я просидела дома. Да и вообще, наверное, не только вчера, последние 3 дня. И вот сегодня погода более-менее наладилась. Правда, снежочек выпал. Я уже почистила у себя на участке все и хочу пройтись, потому что если еще завалит снегом, ходить будет невозможно. А трактор у нас все-таки не каждый день чистит, это понятно. Потому что, сами понимаете, в СНТ чистка снега – это дорогое удовольствие. И только когда много наметает, тогда проходит трактор. Как красиво. Все такое заснеженное. Видите, сегодня такое солнышко немножко выглянуло. Хорошо. Прям очень-очень хорошо. Зимнее солнце низкое. Ой, вообще, друзья, я хочу сказать, что, конечно, в этой темноте сейчас рассвет в 9 утра, закат 4 нет, уже все темнеет. Конечно, настроение не очень на подъеме, скажем так. Прям депрессия так и обнимает. Но, знаете, надо себя, наверное, каким-то образом вытаскивать из этого состояния. Хотя очень-очень сложно. Можно засидеться дома и никуда не выходить, и вообще ничего не делать. И от этого только становится еще хуже. Тишина какая. И красота. У кого-то пустой участок. Видимо, только-только купили, поставили сарайчик. И здесь веселый снеговик. А еще, конечно, вот когда такое состояние, я по себе замечаю, что сначала ты перестаешь делать зарядку, потом перестаешь выходить на улицу и гулять. Потом тебя накрывает, и уже даже творчества никакого не хочется. Пропадает вдохновение полностью. А когда пропадает вдохновение, это вообще ужасно. Потому что, когда ты что-то делаешь своими руками постоянно, что-то придумываешь, да, человек, скажем так, творческий, и у тебя нет никаких мыслей, вернее, мыслей-то много, они все крутятся в голове. Что же такого сделать, чтобы такого красивого сотворить, там, связать. Вышивка – это отдельная тема, ты просто тупо вышиваешь и все. А даже вязание, какое-то интерьерное вязание, для дома что-то красивое сделать. И все, у тебя нет никаких мыслей, ты лезешь в интернет, смотришь разные варианты, тебе начинаешь примерять к себе и понимаешь, что там это не подходит, это... И вот эти муки творчества, это, просто ужасно, и от этого становится еще хуже. И вот, кстати, насчет зарядки тоже. Я человек вообще не спортивный, но я не люблю спорт. Вот не люблю я его с детства и все. Но здесь, знаете, как удивительно. Всегда думала, нафига эта зарядка нужна? Когда ты молодой, здоровый, полной энергии, тебе, конечно, наверное, эта зарядка и не нужна. Но мне была не нужна точно. Я вообще не понимала, зачем она. А сейчас в своем возрасте и попробовав зарядку, да, я понимаю, что когда ты без зарядки, то у тебя заканчивается энергия постепенно. Она просто исчезает куда-то. Но когда ты каждый день делаешь зарядку, мышцы совершенно по-другому работают, и твой организм наполняется этой энергией. Но это все, наверное, приходит опять же с возрастом. То же самое про спорт я могу сказать тоже. Удивительный парадокс. Я его никогда не любила, и даже с детства. Что я любила? Я любила кататься на коньках. Когда я была маленькая, я занималась фигурным катанием. Но потом не удалось все-таки это продолжить, потому что мой дедушка заболел очень серьезно, и некому меня было возить на то самое фигурное катание. Вот.
И даже взять какие-то, ну, ту же физкультуру. В школе я ее терпеть не могла. И вот много девчонок из нашего класса тоже не любили физкультуру. И мы всячески... У нас физрук, правда, классный был. Всячески пытались отлынивать. И там то живот болит, то еще что-то, то какую-то справку принесешь. А если ты заболеешь, то это вообще счастье просто. Потому что там сколько? 2 недели или 10 дней после болезни можно на физкультуру не ходить. Вот. Но что самое удивительное, особенно зимой, да, когда у нас были занятия с лыжами, мы всячески отлынивали. Но как только заканчивались уроки, мы с подругой брали те самые лыжи. Ну, раньше в каждой семье были лыжи. И тогда еще в советское время в каждой школе, если у ребенка не было лыж, то выдавали лыжи. Ну, то есть в школе были лыжи и ботинки. Ну, у нас, во всяком случае, так было. Вот, у меня были свои лыжи, у моей подруги тоже были свои лыжи. И мы после этой самой школы брали свои лыжи и шли на лыжную базу. У нас прям рядом с домом была лыжная база, лес. Вот. И катались по этой лыжне. Но катались не высунув язык на плечо, там кроссы какие-то, а именно в свое удовольствие. Периодически едешь по лыжне, только успеваешь отпрыгивать в сторону, потому что спортсмены летят с неимоверной скоростью. Когда ты ребенок, я помню эти ощущения, когда сзади такой шум, они там что-то кричали, но чтобы мы отошли, отпрыгиваешь, они мимо тебя. Мне кажется, вот просто, я не знаю, как птица пролетали и скрывались за очередным поворотом. Вот. Вот так вот. А сейчас тоже с возрастом понимаю, что надо. Ну, не знаю, как сейчас на коньках. Те же мои суставы как отреагируют, я даже боюсь пробовать. Вот. Но во всяком случае, пешие прогулки никто не отменял. В идеале хорошо бы и утром, и вечером. И тогда действительно организм наполняется этой энергией. Вот я сейчас иду с вами, болтаю уже, смотрю на таймер 5 минут. Трещу тут непонятно о чем. Но знаете, мне как-то так хорошо. Вот я иду, и мне хорошо, и я понимаю, что я приду домой и чем-то займусь, и у меня будет совсем другой настрой. Когда смотришь на такую красоту, ой, лес волшебный просто. Хочется запеть у леса на опушке. Жила зима в избушке. Я бы, друзья, вам спела, если бы у меня был голос. Я петь не умею. Вроде бы у меня голос так неплох, как вы отзываетесь. Ну, в том плане, когда я разговариваю. Но петь я совершенно не умею. А насчет слуха я не знаю. Утро следующего дня у меня утро с хорошей зарядки началось. И мы проснулись с Яной. Андрей на работу уехал. Ну, вот, а здесь все замело. Поэтому я все это дело чистила. Снег продолжает идти. Но у нас 2 дня по прогнозу снег. Причем сильный. Поэтому я здесь на расчистке. Вот. Ну, тоже хорошо. Снежок почистить, физкультурой заняться. Сколько я, наверное, часа 1,5 сейчас чистила. Нормально. Кстати, по столу и по лавке заметно, какой уровень снега. Смотрите, сколько. Вообще прилично. И еще сейчас наметет. Идемте, красоту вам покажу. Зимнюю. Но если такие снегопады, то опять трактор надо будет вызывать, чтобы прочистил. Еще немножко, и наша машина уже не проедет.
А я пойду наконец-то позавтракаю, потому что еще не завтракала. И потом, наверное, мы с вами приготовим рыбку. У меня сосед был на зимней рыбалке. Вот я пока что прикопала, угостил меня рыбкой. Так, здесь щука и еще 2 рыбки. Ну, щука... Так, сейчас, секунду. Вот она, щука. Он, кстати, очень много щук наловил. И такие все крупные, хорошие. Но она хорошо идет на котлеты. Вот щучьи котлеты — это вообще огонь. Жареная мне не очень нравится. И запеченная тоже. Поэтому, наверное, щуку я оставлю на котлеты. И даже если ее будет мало, ее можно с минтаем смешать. Вот. А вот эти 2 рыбешки я, наверное, запеку. Дома хорошо, тепло. Печечка работает. Даже жарко. Сейчас 25 градусов. Когда она закончит работать, будет, наверное, 26. Может быть, даже где-то чуть побольше. И как только у меня появляются новые подписчики, когда я показываю печку, все время возникают вопросы про нее. У меня есть про нее ролик на ютубе, но он где-то там внизу, и, наверное, уже его никто и не смотрит. Давайте отвечу на основные вопросы. Эта печь чугунная, называется Пламен ТНН. Это хорватская печка. Спокойно обогревает 100 квадратов. Ну вот как раз мы под свой дом ее и купили. Мы изучали этот вопрос, прежде чем купить, и остановились именно на ней. Смотрели отзывы, смотрели, как она работает, прежде чем купить. И вообще она мне очень понравилась, потому что у нее большое вот это вот окошко. Это приятно, когда ты смотришь на огонь. Очень здорово. У меня тут Яна греется. Вон она, видите? Валяется. Всю пыль собирает там. Что про нее рассказать? Вообще, наверное, про отопление в доме я уже говорила, что у меня только печь и 2 конвектора. И нам этого достаточно, потому что у нас открыты двери, и нам нет нужды обогревать спальни наши дополнительно конвекторами. То есть этого достаточно, тепла хватает. И опять же, в спальнях не нужно, чтобы было очень-очень жарко. Ну и во-вторых, смотрите, печка у нас, видите, как люди обычно ставят ее куда-нибудь там в уголочек, да? С одной стороны там или с другой стороны дома. Мы поставили ее в середину. Я тоже это рассчитывала. То есть напротив печки идет небольшой холл, и оттуда сразу двери расходятся в прихожую, 2 спальни и ванную комнату. И то есть вот этот поток тепла идет напрямую туда. То есть и здесь эта комната огромная обогревается, потому что у нас здесь, видите, какие высоченные потолки. Они, по-моему, около 5 метров высота потолков вот в этой части. Вот здесь. А здесь у нас потолки 3 метра точно. Ну, может быть, даже чуть побольше. 3 там с копейками. Ну, 3 точно есть. Высокие потолки. И вот она действительно справляется. Давайте скажу по стоимости. Когда мы ее покупали, сколько, 3, а может быть уже... 4, наверное, 4 года назад. Сама печь стоила 80, мне кажется, ну, то ли около 80, то ли 84 тысячи. Я сейчас уже точно и не вспомню. Но я запомнила полностью цену, потому что дымоход, это все дополнительно. Плюс вот это вот, на чем печка стоит, не знаю, как это называется. Плюс нечиха, то, что сзади печки. В магазине это называлось нечиха, а вот эти панели как-то они тоже правильно называются. И работа печника нам обошлась 153 или 156. Ну вот как-то вот так. Сейчас уже цены, я залезаю в интернет и смотрю, уже сама только печка стоит 150, плюс-минус там примерно такая же цена, 153. И
Соответственно, я так понимаю, что к ней еще будет дымоход, плюс работа печника. Ну вот умножайте на 2. Наверное, сейчас в районе 300 тысяч, я так думаю. Ну вот пока снимаю, сразу залезла в интернет и посмотрела. Сейчас только печка стоит 156 тысяч рублей. Вот только печь. Плюс дымоход, плюс все вот эти прибамбасы умножайте на 2, потому что дешевле точно не получится. Это однозначно. Вот такая стоимость. У печки есть зольник. Зольником я не пользуюсь. Я вам показывала, что чищу я ее сверху, потому что мне это неудобно. Мне проще сверху ее почистить. Что еще про нее рассказать? Не знаю. Все с ней прекрасно. Мне она очень нравится. Что у нас здесь еще дополнительно есть? Мы сразу купили все вот эти вот термометры. Вот, кстати, вот видите, пыль немножко, видите? Специальные термометры для печи, чтобы смотреть, как там все это нагревается, чтобы не было криозота, да, если дрова сырые. Но у нас сухие дрова долго лежали. Плюс у нас еще вот здесь вот на стене это датчик угарного газа. Кстати, он показывает и температуру. Видите, сейчас около печи 29 градусов. Вон Яна там жарится, а там у нее еще жарче. Ну, датчик угарного газа это прямо обязательно. Это нужно. Он так кричит. Включать я вам не буду, конечно, потому что мы здесь с Яной оглохнем. Мы его проверяли. Как я и говорила, топим мы печку 2 раза в день в морозы, утром и вечером. Когда температура выше 0, я даже ее не топлю. Но это смотря когда. Вот, допустим, весной, осенью, если температура на улице выше 0, я не топлю печь, потому что очень легко перетопить, будет очень жарко. Поэтому прекрасно справляются конвекторы, и этого достаточно. Как только начинаются морозы, ну вот -5, да, -5, -10, мы топим 2 раза в день, утром и вечером, и этого точно тоже достаточно. Конвекторы подключаются только тогда, ну, примерно за час, как надо уже опять топить печь. То есть она долго держит тепло. Где покупали? Магазин КПД, каминные печи, дымоходы. У них покупали все полностью, и у них же заказывали печника. Они приехали, привезли, загрузили нам эту печь, установили, первую топку сделали. Ну, в общем, все прекрасно, и мы ими довольны. Да, часто спрашивают про трубу. Вот видите, вот эту печку, ее можно трубу водить вот так вот сзади, как у нас, а можно и вот здесь вот видите, вот этот круг, чтобы печь шла прям в потолок. Но мне в потолок не захотелось, мне эти трубы здесь в доме совсем не нужны, поэтому мне больше нравится вот такой вот вариант. Вот видите, а вот это шибер. Вот, я его уже практически закрыла. Там чуть-чуть идет поддув, и все. Потому что, ну вот, здесь уже угли. И печка уже протопилась и будет держать тепло. И вы еще спрашивали про конвекторы. Это конвекторы Нойрат у нас. Вот такие. Но они сейчас тоже очень сильно подорожали. Мы 2 конвектора успели купить по адекватной цене. Сейчас они идут самые маленькие, по-моему, от 13 тысяч и почти до 30 и 40, по-моему. Вот так. У нас один средний конвектор, а второй большой. И я ими тоже очень довольна, потому что, ну, я как-то чувствую безопасность. У них там снизу датчик стоит, и так вот сейчас он не работает, он включен в сеть, но как только температура понизится, он включится и будет подогревать, сколько ему надо. То есть я выставляю температуру, какая мне нужна. Вот когда уезжаем, ставлю антизаморозку. И здесь ниже 5 градусов температура не опускается. Но по факту 8-9 градусов зимой держит эти 2 конвектора в доме. А второй у меня вот здесь вот на кухне под столом, потому что этот уголочек мне надо прогреть, чтобы было здесь тепло, утром завтракать было комфортно. Вот он у меня здесь стоит.
И, кстати, он у меня здесь большой стоит, и я его не очень люблю. Мне больше нравится тот средний. И видите, у меня здесь температура выставлена 15 градусов. Но по факту, то есть 15 это будет внизу на полу, а в комнате будет, ну, где-то около 18. То есть вот тоже надо к ним привыкнуть и понимать, что датчик внизу стоит, и, соответственно, тепло-то идет все наверх, поэтому выставляешь 15, здесь по факту 18. На кресло хочет. Это мое место, Яна. У нас за это кресло борьба каждый день. Это знаете, как называется? Попа встала, место потеряла. Вот только я встаю, она тут же занимает. А если я ее прогоняю, она обижается. Давай залезай, ты умеешь запрыгивать, давай. Старушка, старушка, давай. Ты можешь. То привыкнешь, чтобы тебя на руках носили. Ну давай уж подсажу, ладно. Все, улеглась? Хорошо тебе? Ну все, лежи. Ну все, я думаю, что я ответила на все основные вопросы. Я даже уже не знаю, что рассказать. Все это достаточно, ну, просто. 2 конвектора и печка. Конвекторы не работают как ненормальные, то есть они только поддерживают температуру. Они чуть-чуть включились, подогнали горячий воздух и выключились. Ну и самое главное, наверное, что я хотела добавить, и это очень важно, про утепление дома. Мы дом утепляли сами. Ни один строитель вам так не утеплит. У нас 20 сантиметров утеплителя, пол, потолок, стены. И Андрей все это делал сам. И, как оказалось, оказывается, вот, допустим, в нашем доме есть такие места, где-то там в углах, где-то в районе пола и, по-моему, стен, и стыки вот эти вот, где потолок, там есть такие ниши, куда очень трудно пропихнуть этот утеплитель. Да ни один строитель вам не будет этим заниматься. А потом люди удивляются, почему у них дует и от угла холодно. А оказывается, вот и такое может быть. То есть и он утеплял, залезал там, изгибался буквой «зю», но утеплил он все вот эти скрытые пространства. Вот как, скрытые пространства, скорее всего, вот так вот это можно назвать. И у нас получается дом как термос. Вот он термос и есть. И причем чем холоднее на улице, тем дома натопишь, и вот и еще теплее, даже еще лучше держит температуру дом. Ну вот теперь точно, наверное, я ответила на все ваши вопросы. И буду сейчас начинать чистить рыбу. Так, что у меня здесь получается? Вот щука. Все, я уже все почистила. Щуку я замораживаю. А вот эти 2 рыбки мне сегодня на обед. Я рыбку посолила и хочу добавить домашние приправы. Друзья, я, конечно, рада, что домашние приправы есть, что мы все это с вами засушили летом. Это гораздо лучше, чем покупные. Покупными вообще не пользуюсь. Расскажите, кто сушил домашние приправы, тоже, наверное, не покупаете готовые. Ой, это для аромата. Ой, как вкусно. Да уже пахнет вкусно. Лимончик. Я снимаю прям с руки. Лимончик. И в фольге запеку. Потом открою чуть-чуть, чтобы корочка появилась. И все. Все, рыбка готова. Ну, где-то полчасика, наверное. Я не стала очень сильно сверху ее запекать, поджаривать, потому что рыбка сочная, и мне не захотелось ее сушить. Всем, кто обедает или ужинает, приятного аппетита. У нас здесь на охране кошки прибились. Я отнесла им рыбьи головы, потроха, хвосты. Одна уже утащила голову и где-то там ее ест. Куда-то туда убежала. Да, киска.
Ешь, ешь давай. Сидит, сторожит. А дальше я решила заняться, немножечко разобрать на кухне бытовую технику, потому что, ну, захламляется кухня на самом деле. То одно появляется, то другое, поэтому надо как-то разобраться, иначе все не умещается в этих шкафчиках. И кое-где у меня хаос. Вот, допустим, нижняя полка, она совершенно бестолково там все оформлено. Поэтому надо как-то разобрать немножко. Про кухню. Я тут думала и придумала, что мне не нужна верхняя часть кухни. Мне понравилось с открытыми полками, но это понятно, что на даче вполне допустимо. Допустим, в квартире я бы этого не сделала. Ну, никогда. Потому что, сами понимаете, квартиры у нас маленькие, и мест для хранения не так уж много, и, соответственно, в нижнюю часть все не поместится. А вот здесь вот у меня, видите, сверху полочка, но мы ее повесили просто как временную. И что-то она так хорошо зашла, поэтому я хочу, может быть, мы на новогодних праздниках, если получится, конечно, потому что у Андрея тоже новогодние праздники, у него нет каникул, он быстро выходит на работу. Но если получится, мы сделаем, хотя бы подготовим сюда полку, и полку сделаем длинную, то есть от угла до холодильника. Вот прям длинную-длинную. И здесь будут стоять, ну, будет стоять посуда и какой-то минимальный декор. То, что пылится, я совершенно не заморачиваюсь, потому что, как правило, у меня здесь стоит посуда такая, которой я постоянно пользуюсь. Ну, баночки, это понятно. И чуть что их сразу протер. У меня там даже соломка сверху стоит. Тоже, если что, она запылилась, я быстренько протираю. Ну, а декор минимален. Поэтому я так и оформлю. Вот этот хаос мне как-то здесь не нравится. Понятно, что здесь еще все недоделано, но я, во-первых, хочу полку не белую, а цвет дерева. И, скорее всего, будет вот такой вот цвет, как на этом стеллаже. Потому что, ну, классно сочетается белый вот с этим коричневым. Коричневый, не коричневый. Он такой очень приятный цвет. Вообще мне вот этот стеллаж, который Андрей сделал, тоже очень-очень нравится. Поэтому и полочку мы сделаем такую, и, скорее всего, кронштейны сделаю черные, потому что потом со временем стены будут белые. И фартук, соответственно, тоже будет белый. И чтобы все-таки был какой-то контраст, вот как на ручках, да, темные ручки с белым, соответственно, и здесь будет белое, черное, ну, в общем, контрастировать будет хорошо. Так, что еще? Про стеллаж я хотела сказать. Вот почему еще занялась уборкой. Я хочу всю, вот действительно, эту технику. Мы же по сезону всем этим пользуемся. У меня сейчас 3 сушилки. Одна, вот эта круглая, моя старая, кстати, она опять сломалась. Опять этот датчик там сломался. Мы его уже ремонтировали. Ну, в общем, видимо, какая-то болезнь. И, соответственно, дегидратор. Все это по коробочкам убрать, и чтобы они не занимали место. Потому что вот тот же дегидратор, его выставить никуда нельзя. Он достаточно крупный. И здесь он тоже, я не знаю, он даже, наверное, не влезет. Ну и, соответственно, место, чтобы не занимал. Пока уберу с глаз долой. И вот эти сушилки я тоже все уберу. Также у меня вот в этом контейнере для кухонного комбайна все прибамбасы тоже надо убрать. Вот что они здесь стоят? Они стоят на стеллаже. В принципе, контейнер-то и нормально смотрится, но все равно здесь можно что-то другое поставить. Возможно, я либо корзиночки свяжу, либо я их куплю. Посмотрим. Вот. И еще что. Из-за того, что катастрофически не хватает места, вот, допустим, вот здесь вот на этом стеллаже кухонным комбайном сверху забита полка. А раньше мы сюда складывали то, что вызывает визуальный шум. То есть вот у нас семечки, безобразие, в общем, здесь и Янина еда сверху уже появилась, и чай.
Андрей у меня любит, вот привозит продукты, раз, и вместо того, чтобы убрать, ну, куда-то, да, а убрать-то некуда, потому что уже все забито. И вот сюда вот выкладываются, вот хлеб здесь лежит. Ну, томаты. Ну, в общем, вот так вот. Понимаете, вот от этого визуального шума мне хочется избавиться и спрятать за шторку. Пусть здесь будет за шторкой и не видно. Так, со стеллажами что? Я сказала, что вот этот стеллаж, я от него просто балдею. Он прекрасно, он просто прекрасно смотрится. Но со временем обязательно куплю сюда буфет на место стеллажа. А этот стеллаж мы, скорее всего, переставим сюда. Единственное, что надо будет полочки чуть-чуть по-другому сделать. То есть под ту же микроволновку повыше приподнять. Ну, то есть, чтобы микроволновка туда поместилась. Но это все по месту, как говорится. Вот здесь вот у нас микроволновка, причем она не очень старая. Я хочу сказать про качество. Мы брали ее у свекра, а он себе купил и не пользуется. Ну, она у него какое-то время лежала. То есть это вот не прям какое-то старье-старье. И вот эта вот дверца, видите, пластик, он пожелтел. Он был белый, а стал желтый. У нас в квартире микроволновка, ей почти 30 лет. Ну, нам ее подарили на свадьбу. Она белоснежная до сих пор. Вот. А вот здесь вот качество пластика, вот видите, он желтый, некрасивый. Ну, на даче, ладно, пользуемся и ладно. Возможно, я ее тоже потом как-то за шторку спрячу. Сюда буфет, а здесь микроволновка будет за шторкой. Но это я так думаю. И что еще? И здесь тостер тоже надо убрать. Мы им не пользуемся. В коробочку из глаз долой, что он здесь место занимает. Блендер я оставлю. Блендер я пользуюсь регулярно. Так, планетарный миксер оставлю, а вот это вот все уберу. И будет уже посвободнее. Ну вот пока я здесь убираюсь, там такой снегопад красивый, друзья, посмотрите. Опять метет, опять чистить снег. Андрей, завтра физкультура у тебя. Ха-ха-ха. Вы только посмотрите, что у нас творится. Такой снегопад. Мы сидели с Андреем, посмотрели в окно, и тут такой Андрей говорит: ой, надо бежать быстрее чистить. Мы завтра едем в город, и все-таки надо подчищать, потому что, ну, чтобы завтра не чистить, очень много. Как красиво, друзья, как красиво. Заметает все. Птички у нас там. Вон около кормушки. Только выходишь на веранду, и вот сразу надо. Этот процесс бесконечный. О, Андрей идет, оделся. Я в халате здесь бегаю. Ну что, Андрей, чистить? Да. Надо сейчас почистить, чтобы потом было поменьше. Тебя прям заметает. Почисти, конечно. О, хорошо. Настоящая зимняя сказка. Какая красота. Мне так нравится. Как мы завтра выезжать будем? Дороги не чищены у нас.
Погнали. Погнали. Что ты говоришь, я не слышу. С утра же уже чистил сегодня. Что хотят, то и делают вообще. Да. Ну, сейчас почистишь, и мы, наверное, вареников отварим. Да, давай, я тоже буду. Ну, а я немножко освободила кухню от техники, и прям хорошо стало. Все безобразие убрала, которое здесь валялось. Там и печенье, и все на свете. И хлеб. И мне уже как-то легче. Видите, рулетка у нас здесь лежит. Мы замеряли. 3 метра нужна доска, но мы купим доску. И Андрей сам ее сделает, эту полочку. И сидели, думали. Я думала, что может быть сложно как-то. Но Андрей обещал мне сделать, не знаю. Я все-таки хочу полку со скрытыми креплениями. Мне, конечно, вот эти вот кронштейны ужасно не нравятся. Но говорит, что сделает. Я надеюсь, что сделает. Там главное ровно сделать вот эти вот пропилы внутрь, чтобы вставлять крепления. Ну, нет ничего невозможного. И, конечно же, вот этот фонарь, вот этот мы уберем. По самой полке сделаем ленту с подсветочкой. И знаете, мне пришла идея, я где-то это видела. Но я видела у кого-то в рум-туре. У девушки, мне прям так понравилась полка. У нее, правда, квартира. Такая достаточно большая квартира, и там интересный очень дизайн, полка тоже, и над полкой зеркало. Вообще это удивительно. Но у нас здесь зеркало по всей длине. Представляете, вот так вот по всей длине, вот такой ширины идет полка, ой, не полка, идет зеркало над полкой. Это так классно смотрится. Но у нас здесь не сделаешь, потому что, видите, все-таки проводка у нас наружная, и, ну, некрасиво будет. Поэтому мне пришла другая идея. Тоже буду переделывать зеркала из фикс-прайс своими руками, но вместе с вами сделаем. Вот, все-таки у меня пошло какое-то вдохновение. Мои прогулки даром не проходят на свежем воздухе. Друзья, гуляйте больше. Вдохновение приходит, когда смотришь на природу. У меня, знаете, уже начинают формироваться какие-то мысли определенные с этой полкой, с декором, с этими зеркалами. И вот мне хочется это сделать. Ну, тем более сейчас зима. Новогодние каникулы. Конечно, мы будем ходить в гости и так далее. Ой, вы простите, у меня сегодня плита грязная, я ее еще не мыла. Будем ходить в гости, ну и будем что-то делать. Надо же чем-то заниматься. А вообще зима долгая, длинная, поэтому надо что-то делать уже и для дома. И фартук надо купить. Да, сразу фартучек надо купить в Леруа и сделать. И, кстати, у меня вот здесь вот сушилка для посуды. Андрей хотел, конечно, верхней полки, чтобы сушилку эту убрать. Она место определенное занимает. Но, опять же, на даче это вполне допустимо. Вот эта сушилка, она у нас старая. Она самая дешевая, которая продавалась тоже в Леруа, по-моему, или где она там продавалась, не знаю. У нас еще... Когда была бытовка, мы жили в бытовке, еще дома не было. Мы тогда купили эту сушилку. И сейчас можно купить, ну, посимпатичнее продаются интересные сушилки. И я куплю, поставлю, и пусть так будет. Это вполне себе допустимо. Да даже в городских квартирах я видела такие сушилки ставят. Ну, у кого совсем там мало места, или у кого тоже нет верхней части кухонного гарнитура. Вот. Ну, а на даче я вообще считаю, что это очень даже допустимо. Мы уже в квартире. Я бегаю по магазинам, закупаюсь подарками, потому что впереди нас ждут походы в гости. Это обязательно. И покажу вам, наверное, свои покупочки для себя и для подарков. Для себя. Смотрите, вот такой вот набор столовых приборов дворцовый. Это павловский набор, павловская посуда. Мне очень она нравится. Такая красивая коробка. В общем, сделала я себе тоже подарок на праздники. И хочу показать вам. Вообще, знаете, мониторила
всю посуду смотрела. Вот смотрите, вот такая вот вилочка. Самое главное, что она острая. Вот чем мне не нравятся современные вилки, даже во многих ресторанах они просто тупые. Невозможно что-либо наколоть. Я всегда смотрю, чтобы вилки были острые. Так вот, я хотела сказать, что мониторила посуду, смотрела. И вот эти современные красивые столовые приборы, особенно с деревянными ручками, но они все безобразные. Отзывы отвратительные. Вот. Я смотрела и другие наборы посуды. Ну, в общем, все-таки люблю я павловские. Вот ножичек, нож. Это, как говорится, классика. Вилка. Ой, ложка. Я все думаю про эту вилку, потому что я посмотрела, я вам не показала, что вот острая. Я же смотрю, вернее, камеру не вижу, не через камеру смотрю, поэтому вначале не показала. И чайная ложечка. В этот раз я подобрала все серебристого цвета, ну, обычного цвета, потому что мои старые ложки, вилки, вот смотрите, это тоже павловская ложка. Ей знаете сколько лет? Почти 30. Этот набор нам дарили на свадьбу, и мы до сих пор им пользуемся. Видите, в золотом цвете ложка, причем очень такая аккуратненькая, маленькая. Это не десертная ложка, это столовая. И как я люблю из этого же набора вилки. Вот смотрите, это тоже не десертная вилка, это обычная. Она уже кривая, я их называю кривульки, но они прям мои любимые. Они просто острейшие. Конечно, вот этот набор, все ножи где-то, я не знаю, где они за эти 30 лет растерялись, остались вилки, ложки, чайные немножко осталось. И потом я докупала еще вот такие, тоже павловские ложки. Они уже немножечко другие. Этим ложкам, ну уже здесь не такая зеркальная полировка, уже все, тоже мы пользуемся. Этим, наверное, ну 15 точно лет есть. Вот, 30-15. И только что купленные. В общем, друзья, хороший набор. Мне нравится. Здесь на 6 персон. Да, на 6 персон. Вот такой дворцовый наборчик. Покупала я его на Озон. Дальше уже посуда на подарки. Вот такие салатники. Это я заходила в Магнит Косметика. Знаете, мне прям понравились эти салатники. Вполне себе. И сейчас как раз в Магнит Косметик скидки такие прекрасные. В общем, я взяла 2 салатника на подарки. И буду эти подарки составлять сама, потому что люблю дарить посуду. Я знаю, что это беспроигрышный вариант, потому что всегда происходит бой посуды. Вот всегда какой-нибудь скол появится или еще что-то. И поэтому, когда дарят посуду, я сама очень рада, мне нравится. И дарить тоже посуду. Это очень-очень даже хорошо. Мне кажется, все женщины любят посуду. Вот присмотритесь в Магните, мне прям действительно понравились. Смотрите, какие грани такие прикольные у салатника. Там еще и тарелки большие были. И там же в Магните вот такие бокалы для шампанского тоже очень понравились. В районе 300 рублей. Специально залезла на Озон, посмотрела. Вчера сразу купила. Я их купила и для себя, и на подарки. Так вот, я залезла на Озон, посмотрела, и вот точно такой же набор бокалов для шампанского на Озон стоит 700 с чем-то. И это было распродажа написано. Вот. Поэтому в Магните в районе 300 рублей очень даже неплохо. Посмотрите, какие интересные тоже грани у бокалов. Заляпаны уже пальцами, конечно, потому что я их рассматривала. Но вообще очень классные. Тоже в качестве подарка вполне себе. И за такую цену. Ну и в дополнение тоже вот такие вот новогодние игрушечки маленькие. Они, конечно же, китайские, но во всяком случае это стекло. Это не пластик, они стеклянные, эти игрушки.
Тоже в дополнение к подарку, в пакетик. Я думаю, что неплохо. Ну и на этой ноте мы с вами будем прощаться, дорогие друзья, потому что сейчас время летит очень быстро, мы все бегаем, к Новому году торопимся все сделать, все доделать. Поэтому я с вами прощаюсь и до новых встреч.